Что, ответ? Уважаете, что -то... прием сегодня кого? Граждан или, или сотрудников? Я не понимаю. Да. Ну. Сегодня же прием граждан, да, да, прием а что, граждан. что, ты что не да. ваши, гражданские дела не, не да. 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 пусть решают в четверг, в среду, Суды, в вторник и понедельник. Вы ходите Я? Граждане. да. Вы не можете. не может.

С какой целью интересуетесь? А мы с вами можете вообще не разговаривать? Смотрите, я уже у вас был с приводу еды на торгового система. Почему? А что чтобы? Вы как кто сейчас говорите? Как депутат? Я, я вижу, на пистали? Продолжайте. На Беставе. Не Молодцы, смотри, да. а смотрите. Молодцы. На может, кто успосит перед башней. Я не, не, не хочу, это, это, это мой Это может это провокация? Какая провокация? Для вас съемка это провокация. А я громадяна пришли на предвидите, это провокация. Давайте слухать ваших. На попередней выставке, так званых, которых не существует в законах, 27.08 было создано. За номером 122-149-друг 0, дробь 9-1-15. Товаристи замеченные предтазины торговые системы. На погодження проекту, погоджение, 10 дней, 15.09 было, было. 15.09, последний раз, две недели назад, когда я был у архитектора, который вам подчинялся, Днепровского района, Днепровского района, значит, э, так по так званым зауважениям, потому что я не понимаю, на, как, на какие вы вообще, как архитекторы, меня как архитекторы, отвечаете на какие вопросы? Потому что он мне написал постановление Верховного Суда Украины. Для чего? Я не знаю, для чего. Я говорю, для чего вы мне это написали? Он говорит, ну просто так. Вот. Он мне просто так, я ему посоветовал анекдот в следующий раз мне написать, я хоть посмеюсь. Вот. А постановление зачем писать? У меня такой вопрос к вам, как э, к человеку, которого, на, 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 который более 40 раз уже имеет э, пропуски сроков. Есть такой факт? У вас? 40, 40, 50, более 40? Откуда а? Откуда данные? От, от да. ваших же сотрудников. От каких? Ну, от каких? От, от разных, от всех. От кого? С какой целью да, интересуетесь? Ну, я сделаю запад, я сделаю запад, и я сделаю запад и дам вам фактаж. Фактаж, да. Если, на, если следующий момент, можете, на следующий если, момент, на следующий момент у меня, на сегодняшний то момент, ну что? Ну, нет, это, это, не не это не суд, Если это не суд, то не суд, не надо говорить. Это не суд. По сути, вот, по сути, вот. Вы больше два раза привыкли все Какой адрес? Какой 68. 68. Заходите сейчас. Сюда пришли представители. громадских А мы тут не по поводу вообще общей работы. Я не думаю, что мне брали, что более 40. Мы присылали громадцы. разница? Да. А тут хто що говорила, це на уровні. Зараз може попросили в ефірі і буде говорить, 40. І вони влучали. Радою було ініційоване і проголошено ухвалено рішення, так? Е, е, контрольна комісія під головуванням нагадай мені. Як його? Павліка? Так, павлика щодо е, тяганини. Перевірки отримається законів та, щодо громадян. громадян. Ось на підставі цієї контрольної перевірки, контрольної комісії, угу. Павлик, Павлик виніс рішення висновки, що у вас там більше 92 прострочок за розглядами громадян. За А життя. у вас це у кого? У кого? У вас, так, у вас це. Ти... І я побачила, що це організація чи управління. Не, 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 не. У вас це організація? У вас це організація. А у вас, у, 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 у де та архітектура? Так у архітектурі працює 83 співробітники. Зараз, ці номера, кого знаєте? Чекайте, давайте ми будемо послухати. От я кажу, 122, 49, дробь 0, дробь 9, тіра 1, тіра 5, 133, 07, дробь 0, дробь 9, тіра 1, тіра 5. Ой, сори. Еды на торговом состоянии. Заходи сюда, вот сняться. Возьми, запиши. и Давайте проверим. Я запомнил. запомню. Это по Днепровскому району. По парадной выставке. Я же у вас был. С верховным Да, Помните? Ну, где она? Дальше. Смотрите на дату. 15.09 на полгода воду не Да, да. А что, на этот номер нет ответа? Нет. Есть ваше верховное, вашей рукой написано верховное постановление суда, которое я не понимаю, зачем вы как архитектор мне его пишете. 15 -го года. За Значит, То это, наши внутренние документы. документы. А зачем вы друг Значит, другу я совершенно не, не понимаю, какое да. имеет отношение к вам. Хорошо, внутренние, документы. документы. где мой ответ? Где Спросите в канцелярии, пожалуйста. Я не понимаю, в чем вопрос вообще. Вы здесь суд, вид, сказали, да, что проект лежит у вас. У меня. Да. Я черный. Я, черный. Я черный? Я не знаю, чего сюда. А у где находится в проект? Мне вообще все равно, в принципе, у кого он Не, канцелярия. Да, мы, да, нет, да. на канцелярию, потому что мы... Да. Они были канцелярии, а у вас? Вы заходите в лавки в архитектуру да. и говорите, что оно у нас, то ли у главного архитектора района, Другий рівень. А звідки він а звідки може знати про руку документації, коли це він коли йому відповідь це просто він може з'ясувати на першому поверсі канцелярії. Ну, ну дивіться, сьогодні прийомний так. день. Де вони підійти з питанням до канцелярії де звернення де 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 воно до відповідного структурного підрозділу. Хочу к вам прихожу, хочу прихожу ще кому то хочу ще кому-то. До цього так, пана ми хочемо сьогодні приймати. Я прийшов класно. к вам. я знаю, що ви пишете повний бред. Ось це я знаю. Он, он да, говорит, он он не бред. Ну конечно. Да, он, он не... бессудитесь Да, без, без во плана территории. Да. У меня с собой, к сожалению, он, нету, но я не снизу. Не если нету, то тогда не надо говорить, чтобы вам ну, пишем полный бред. Посмотри, я отдельно придумал... Потому преду... что его подписывает руководитель. А руководитель наш полный бред. Не подписывает. Потому что его не набирают, этот бред. Потому что его даже не набрать. Кто не набирает? Ну, те люди, которые у вас набирают, его не набирают. А, ну, я Они не, знаю. конечно, знаю, потому что решение Верховного суда не добирается у выставок архитектура. Это мы знаем. Понимаете, зачем мы, мы писали? Понимаете, цю, там там. Поверьте. И мы пришли потом вам да, рассказать. Не рассказывать? Вы сейчас не будете показывать. Не, ну, ви ви дебоїтеся, ви навіть це знаєте. Так, ми знаємо, ми все. Що в цього архітектурою бувається в відділі, що того. Ви припишаєте показувати мені пальцем, пожалуйста. Ні, я на камеру, О'кей. Я же на вас только, я Покажет это все, ой, показывает. Да, да послушайте, парень. он может делать все, что ему не запрещено. Если это ничем никем не запрещено, не говорить на что ты, ты, не показывать и пальцем, рука руками, жестикулировать. Не надо рассказывать, что мне надо делать. Это как полищу мне рассказывать. что а мне надо. Это делать. Да. Сказали, что вы вы державы, вы а это Вы что сказал, что Вы размовляете державную. а я буду А я буду хоть по-английски говорить. вы разницу между нами? Вы не понимаете. Вы понимаете разницу между госслужащим и гражданином? Разницу между нами. Статья 19 Конституции. Там все четко провожу. Правильно? А я то, что, не заборонено. Мне заборонено разговаривать на африканском языке. Нет, нет. Вы меня понимаете? Вот и вся разница между нами. Зачем вообще поднимать эту тему? Сейчас мы ждем, где где мы хотим найти своих клиентов, найти, потому что я знаю точно, что у вас лежат эти уже два раза просроченные. Это Ну, значит, если неправда, тогда я извиню всю игру. А если правда, ну не знаю, что будет. Ну выясни, пожалуйста, может кинецкий на это. Потому что люди хотят платить э, податки. Со, податки. Кроме людей, которые э, хотят отвести эту землю, они платят только 1% процент, Миллион гривен практически, почти миллион гривен год. Там земли коммерческого назначения, складска э, предназначены. И я думаю, что там не 3% будет аренды. Это, это большие деньги для бюджета на сегодняшний день. Я хочу знать, кто саботирует. Вот, кто саботирует процесс э -э -э, да, кто, бюджет, кто, кто, кто? Если вы мне сейчас скажете, что здесь кто-то, Марченко, может быть, еще кто-то, кто-то саботирует, я пойду к нему. Точно так же станет. Для меня все внимания. Абсолютно. Я их ходил, так и к Кулаковскому, можете в Ютубе Глянуть и он выбегал с кабинета. И к Полищуку, я к всем хожу так. Это нормально, потому что это, это мы здесь не да, вот, вы, же на прав... Прав, Надо не оправдываете. Не Я не оправдываюсь, я вам объясняю, аргументирую свою позицию, законно. Да? Я, нельзя, я не знаю, зачем вы эту стулья ставите, чтобы не попадать, стесняйтесь или что. Вы его служащий, публичный публичное лицо. на привыкновенность в службовых обоих. У вас тут вообще должны круглосуточно писать и в онлайне, в интернете показывать, как вы на нас работаете. Понимаете? а Мы должны любоваться вам, Что вот, значит, то человек то есть, работает, есть, да, марки, да, все. Я пойду. Ванная, а так получается, что-то как-то сроки пропущены. Ну, я знаю, мне сказали, что это у вас. Если это не подтвердится, ну, значит, и пойдем вот, к тому, с какой целью интерес. Ну, с какой целью интерес. Минимум пять сотрудников мне сказала, которых я даже имен не знаю, которые я знаю визуально. говорю, где этот номер? У всех система. Вот там у черного лежит. Две недели. Понимаете? Все. Если это не подтвердится, значит я сделаю выводы про этих людей. И мы будем, ну, не буду я больше так слушать. Но пока что с первой нашей встречи я понял, что ну, ну, я не вопрос. 40, если вопрос стоит по рецидивам, мы сделаем запах. Я думаю, что нам такую служебную информацию про кейкости порушены. Павла, и Ким порушенных. Да? Нам а... даст Депутата Павлика, Там да Зачем мне Павлик? Зачем мне Павлик? Я сейчас покажу решение суда, как мне с бюджета за некоторых людей платят с бюджета по 3-4 тысячи гривен за один иск. Сделаем вам 10 исков, да и все, посмотрим, как вы будете зарплаты компенсировать Там просто служебное расследование Кто саботирует наполнение бюджета? Мне просто интересно. Может кто-то взятки хочет, я же не знаю, специально в составит ждет, пока не планируем выходный на Я же не знаю, я даже здесь у Потому что то, что если со мной советуются, с нами советуются, как с людьми, которые уже отменяли через суд в части решения Рады, и с нами советуются, как со, со специалистами, все-таки, которые уже неоднократно доказывали свою правоту в судах, еще до нового там порядка, я не не да. Ход да. Ход да. то человек, я думаю, что я полное свой. право, в принципе, даже и к доступу с разрешением первого лица и в том числе и к информации, которая ну, о людях, которые саботируют процесс реализации права на землю. Для того, чтобы громадский переключалась, изменялась эти люди и так далее. Лучше, конечно, по собственному. Надо же в причины следственного часа всегда смотреть. В чем причина? Вы думаете, что это те точки, которые саботируют направление бюджета в громаде Киева? Это очень страшно. Я вам додумался. Да, мы будем очень Если тут есть какой-то взор, то, да, который вот кто-то здесь что-то решает, непонятно. Почему я жду? Почему я должен сюда ходить? У меня есть сейчас другие дела. я должен сюда приходить и спрашивать: а где моя эта штука вообще? Где что я ничего не получаю? Какие-то выставки придуманные. Да? Правила законодательство, все трактуются по-разному. Это не было Но... на Нет, так если бы еще дельная писали, я как посмотрел, что там пишут, там бред полный. там такой бред. поставил заинка, заяв... праву не выяснить, то есть он даже до суда заявник не может оскаржить какие-то там неправомерные... Нет, сейчас первый иск, сейчас уже бездеянный. Все ну это хорошо, но а, надо же понять, кто конкретно несет ответственность. Mm. Точуть, справа 133.07 за Марченко до нас в Україні не заходила. Не заходила? Ця справа до нас не заходила. Aha. А ця справа 21.10 позавчора передана до нас, вчора буде один день, сьогодні приймальний день. В понеділок в понеділок вона, а може, сьогодні. А місто, хто одержав хто у себе її з е, 27 число? Она, чёрный, не, да? не, не, это не мои полномочия выяснять, у кого она была. Не, почекайте. Управление Строки нам 21 декабря. То есть вы не говорите, вы понятия не имеете, кто это делает У меня в садовой инструкции mm -hmm. не такого пункта, что я проверяю в кого, сколько он уложил. го 10 -го, а это может быть. Ну, Все, мы идем в матчу. А, мы идем к матчу, У пана черного, один из пяти. Если это подтверждается, двуха я, двоих, я извиняюсь. И да. Сказали, да. Вот оно, да. я же сказал. Я извиняюсь. Я иду сейчас не уключаюсь к Марченко. К, бачили, к Марченко. Не Нет, секундочку. Ворота, Есть? Нет, типа. ну мы же не у первого помощи. лица. Давай, нет, <порождают> давайте Пулема мы сейчас зайдем к э, первому лету. <порождают> <Хорошо, порождают> мы контролируем <разберем>, его. Мы Мы контролируем Мы контролируем Мы контролируем Мы контролируем Мы Мы Мы